Отопительный сезон в области подходит к совершению. На протяжении всего отопительного сезона серьезных аварий, серьезных нарушений в подаче, в оказании услуг теплоснабжающим организациям не было. Мелкие аварии они были, есть и будут, потому что изношенный фонд. Но эти мелкие аварии устранялись в течение суток полутора, то есть не повлияли на существенные изменения оказания услуг коммунальных услуг. Мы сегодня об окончании топительного сезона пока речи не идет. Единственное, что в связи с уходом на каникулы в определенных районах, Области департаментом образования по согласованию с ним прекращено отопление отдельных школ, это мелкие, по нашей точке зрения, мелкие котельные или литопочные, порядка 300, которые будут возобновлены при выходе деток из, из каникул. Пока все котельные коммунальные собственности работают в соответствии с тепловыми данными окружающей среды. Когда было плюс 15, естественно, притушивали. Сейчас немножко это самое все. Мы, к слову сказать, вы, наверное, знаете, что в прошлом году было принято решение об ограничении объемов газа, в том числе на потребление коммунальной теплоэнергетики. Всем были доведены лимиты. Единственная область Днепропетровская, которая выполнило все показания и то только за счет того, что мы серьезно в прошлом году отнеслись к этому решению, мы посмотрели, по направили свои усилия на именно модернизацию тех котелин, которые дали возможность сократить объемы газа. Сегодня область, повторяю, работает в обычном режиме.